Вот есть еще одна проблема это вседозволенность чиновников. Да, вот я, как бы, я могу себе позволить это сказать прямой эфир, потому что у меня есть такая привилегия. Вот масса других людей, которые оказываются в моей ситуации, этого делать не могут. Да. Но вот государственный чиновник, ваш подчиненный, там, глава первонационального, начинает закрывать все мои эфи, наши эфиры, хотя у нас контракт до 1 января предупреждает это за два часа до, в общем вообще да, ни, ни, никакого уважения платит за нашу программу вообще ничего. Мы расходуем деньги, вот скажем, эта аудитория, которую мы привозим каждую неделю, стоит 15 тысяч долларов. Но это значит, мы платим поездам, маршруткам, платим налоги, у нас люди работают, идут деньги в бюджет, экономика движется. А какой-то чиновник решает, а зачем это все? Это мы, и я это говорю в прямой эфир, да, а сколько людей на местах вот от таких чиновников да, должны увольнять, убегать? Вот в чем проблема. Саик, я, я почувствовал ваши есть То -то Я так понимаю, что вы еще не сказали, что есть вопросы по, по дальнейшей возможности вашего выхода в эфир. Нет, это Бог с ним. Слушайте, я при, при каждом президенте у меня есть проблемы. Это не важно. Но я говорю о другом. Да, я говорю об отношении. Это средний бизнес, это люди, это рабочие места. Здесь работают молодые люди, у них маленькие дети. Как, почему какой-то государственный чиновник, потому что вдруг у него захотелось сделать что-то, принимает такое решение? Это же судьбы людей. Экономики страны, в конце концов. Что касается свободы слова, знаете, каждому чиновнику, я и про себя скажу, знаете, не очень приятно, когда тебя по телевизору критикуют. Ну, вибачай. Захотів бути прем'єром, ну так воно повинно бути. Хочеш бути депутатом, хочеш бути міністром. А як ти думав? Тільки по шерсті будуть гладити. Це нормальне явище. Це називається демократія. І нема чого ображатися. Що стосується свободи слова, то я завтра проговорю з керівником НТКУ. В країні повинна бути демократія, свобода слова. Повинна бути представлена опозиція і влада. Повинні критикувати владу, влада тоді краще працює. І наостанок. Можливо, не всі зробили висновки. А висновок наступний. Зараз зовсім інша Україна. І інші українці. Ніхто нікому не дасть себе гнобити. І справедливість відстоїть. Сьогодні кожен громадянин це є результат української революції, і за це будуть всі боротися. Я даже не столько про свободу слова, а про вседозволенность чиновников. На это уже друге. Спасибо большое.